Предлагается к продаже очень хорошая двушка в очень хорошем апарт-отеле, 300 метров от моря, с видом на море, с хорошим ремонтом. Два санузла. Санузел первый, первая комната, шкаф. Здесь можно сделать диван и будет как гостиная. Вторая комната с большой кроватью, шкаф. И здесь вот в шкафу есть выход, вход вернее, во второй санузел. Второй санузел. Здесь большой душ. И здесь все остальное. С каждой комнаты есть выход на большой балкон. Я выхожу со второй комнаты, хотя здесь можно из первой комнаты выйти. И здесь отличный вид на море.